Владельцам уничтоженных в Градекове животных выплатят компенсацию около 1 миллиона рублей из областного бюджета. Правительство уверяют, что компенсации рассчитаны исходя из рыночной стоимости. Хотя если учесть число уничтоженных коров, свиней и овец, всего их было 104, то получится, что за каждое животное компенсация составит менее 10 тысяч рублей. Впрочем, сколько именно получат жители за каждую голову не называют, но уверяют, что этих средств хватит, чтобы купить равноценный скот в хозяйствах области. Рассчитываться с жителями начнут, как только в селе закончится Карантин. А про ящер вновь говорили в правительстве. Совещание прошло при участии заместителя руководителя Россельхознадзора Евгения Непоклонова. Он оценил действия всех структур и заявил, что это редкий случай, когда удается локализовать заболевания в нескольких дворах. Как считают специалисты, вирус, скорее всего, пришел из Китая. Там как раз приводятся данные о том, что именно этот возбудитель сейчас циркулирует в Китае, вызывает заболевания. Другое дело, что нет объективных сведений, какое количество болей животных, в каких конкретно населенных пунктах и территориях. Вот это, к сожалению, наши соседи не дают достоверных сведений, и это усложняет ориентацию, скажем так, нас по возможным рискам возникновения. В целях профилактики в регионе идет ревакцинация животных. Почти тысяча голов уже привиты, и всего планируется привить 80 тысяч голов домашнего скота.